Почему-то очень часто при работе инструментом, таким как болгарка, пилы, ножовки, да даже забивая молотком гвоздь, мы забываем о технике безопасности. А техника безопасности, как известно всем, написана кровью. И очень часто вот просто по-тупому забив гвоздь, от которого откололся кусочек, человек лишается зрения. Банально, глупо, обидно, но тем не менее это так. Поэтому будьте любезны, взяли инструмент в руки, надели защитные очки.